Так вот, для чего Зась приезжал в Таджикистан. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, какую проблему признали в Таджикистане и кто с ней будет бороться. Подписывайтесь на наши обновления и точно будете в курсе всего самого актуального. В первый день международной конференции «Международное и региональное сотрудничество в области безопасности границы и пограничного контроля для борьбы с терроризмом и предотвращения передвижения террористов в Душанбе» участники высказали свои опасения за безопасность региона и Таджикистана в частности. Количество участников исламистских группировок, действующих в Афганистане, превышает более 13,5 тысяч человек, заявил директор исполнительного комитета региональной антитеррористической структуры Шанхайской организации сотрудничества Руслан Мирзаев. Это, по его словам, не считая боевиков исламского государства, точную численность которого узнать невозможно. Международные террористические организации стараются сохранить свою активность. Эксперты отмечают попытки этих организаций осуществить перегруппировку своих сил и наращивать свой боевой потенциал за счет вербовки других рекрутов, а также ищут возможности для совершения резонансных терактов. Поэтому важно не допускать вербовки новых членов и создать психологический центр противодействия экстремизму, пояснил Мирзаев. В 2021 году на территории государств-членов ШОС было задержано 1500 разыскиваемых лиц, предотвращены более 40 терактов. Терроризм все больше приобретает черты политизированной криминальной деятельности, заключил Мирзаев во время конференции. Он выразил мнение, что победить радикалов можно только путем профилактики. Силовая борьба с терроризмом напоминает стрижку газона. Чем чаще стрижешь, тем гуще растет, подчеркнул он. Об опасности прорыва таджикско-афганской границы заявил генпрокурор Таджикистана Юсуф Рахмон. Он рассказал, что самые опасные террористические организации, известные в мире, продолжают активизироваться на таджикско-афганской границе. Границы государств Центральной Азии нуждаются в глобальной защите от терроризма, заявил генпрокурор. Страны Центральной Азии остаются самыми уязвимыми для террористов, особенно Таджикистан, имеющий общую с Афганистаном границу, отметил он. Юсуф Рахмон предупредил, что с учетом большой протяженности, а также сложного ландшафта местности, проникновение террористов в Таджикистан и другие страны становится все более очевидным. И поэтому решение о защите рубежей центральноазиатских государств требует совместных международных усилий. Генпрокурор Таджикистана также заявил на конференции, что почти 250 жен и детей террористов удалось вернуть домой силовикам страны за последние 3 года. Так, в 2019 удалось вернуть 84 ребенка, а в 2021 40 женщин и более 100 детей. По словам Юсуфа Рахмона, большинство жен экстремистов оказались в зоне боевых действий не по своей воле, а многие из детей родились за рубежом. Несмотря на то, что в стране действует программа по реабилитации, интеграции таких граждан, некоторые женщины не хотят отказываться от своих террористических идей, отметил генпрокурор. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, возможно ли защитить границу Таджикистана? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Еще одна опасность – наркотрафик из Афганистана, который бьет антирекорды. Наркотрафик из Афганистана в Таджикистан вырос почти вдвое, сообщил генпрокурор республики. Так, если в 2020 году в республике было изъято 2,5 тонны наркотиков, то в 2021 4 тонны. Генеральный секретарь Организации Объединенных Наций Антонио Гуттериш в своем видеообращении заявил, что вызовы на границах, в том числе организованная преступность, являются угрозой современного мира. ООН и другие организации предлагают скоординированные совместные решения. Это требует от нас коллективно взглянуть и распознать исходные и другие причины радикализации. ООН привержена работать при непосредственном взаимодействии совместно во имя устойчивого развития и прав человека в Центральной Азии и за ее пределами, добавил генеральный секретарь ООН. Выступая 18 октября на конференции, президент Таджикистана призвал развитые страны мира не предоставлять убежище для лиц, обвиняемых в терроризме, но не назвал какой-либо конкретной группы или организации. Мы наблюдаем, что террористы и экстремисты благополучно используют институт беженца и злоупотребляют доверием развитых стран, заявил Эмомали Рахмон. Некоторые международные правозащитные организации критикуют власти Таджикистана, которые ограничивают права и свободы человека в стране под предлогом борьбы с экстремизмом. Душанбе не согласен с таким утверждением. Основное внимание Эмомали Рахмона на конференции было уделено вопросам укрепления границы угрозам, исходящим из Афганистана. По его словам, для укрепления границы с Афганистаном с таджикской стороны за последние 2 года построено 175 пограничных объектов и необходимо построить еще 300. Как вы относитесь к таким опасениям и предложениям? Поддерживаете ли вы их? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии, и у
нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.